Прямой, все а форум? Да, очень форум мне понравился, единственное, что, как правильно выразиться, мне очень не понравилось, что достаточно мало людей было, но то, что люди были... Подожди, были те только, которые хотели прийти? Ну я же понимаю, что уже не было, что, что милиция, было бы вопрос наркомании, пьянства, и это является действительностью действительности их прямым интересом, должно было бы быть. Это вопрос образования. Очень похвально, что был мэр наш. Это очень действительно интересно, то есть теми речами, которыми он выступил. по что тема была задета, и очень важно, чтобы ее растиражировать в массы, для того, чтобы достучаться до каждого человека. Единственный момент, конечно, главный нарколог наш, который... Даже не даже, знаю, как это правильно сказать по-русски, да? Если бы мне не предоставили статистику, значит, у нас проблем нет. Но ну, мне кажется, что статистику должны были бы предоставить они. Да нет, подожди, имя, подожди, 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 все переписываем, сколько много. Значит, мы никого не виним, ты же помнишь, зачем нам кого-то винить? Пришел на кулах и слава богу, все. Нет, я говорю сегодня о ситуации, потому что есть сегодня же не только общественность. Что делает одна общественность, когда мы не можем, это, мы не можем совершить какие-то действия без подписи человека, который принимает решение, от подписи которого зависит по крайней мере, какой-то исход или событие, или наряд. Есть человек, он ставит подпись. Есть человек, который лоббирует какой-то интерес. Есть общественность, которая встречается. Мы, наша задача, естественно, как общественников, поставить такие условия любому чиновнику, который бы ну, не в состоянии был бы сделать по-другому, нарушая наши интересы. Вот это основной момент. И, естественно, так как они понимают, что примерно работа нашей общественности заключается именно в этом, постановки чиновников в таких условиях, где бы он принимал правильные решения, которые бы устраивал общественность, то многие из них, естественно, чтобы не отвечать на вопросы и не реагировать соответствующим образом, наше мероприятие проигнорировали. За это не сильно хорошо. Можно не винить. Просто если мы не будем делать каких-то серьезных шагов, ну что, собрались, говорим, есть проблема, есть. Сели, собрались в комитет, сели на стульчики, а дальше шаги. Естественно, необходимо ну, изменить. Ну, мы проводили, проводили, проводили когда-то уже интервьюирование. Лично мое глубокое убеждение. Вопрос не только в продаже, а сколько именно, ну, есть как культурное явление. Не помню, кто-то один из умных людей говорит, что мы можем воспитывать детей сколько угодно, но все равно дети будут такими, какими являемся мы, что они берут пример с нас примерно по этой простой причине, знаете, сидит папа, закуривает сигарету, за рюмкой вот и говорит, ребеночек, пить и курить вредно. Он говорит, я понял, папа. Денис, Максим, давай порядку. видишь, я Жева вспомнил. Значит, красавица, все Жева, вопроса нет. Максим, давай по порядку. Вообще можно ликвидировать? Реально или нет? Или это утопия? Ну, как явление? Да, или как явление. Как явление. Детское пьянство и наркомания. Ну, естественно, это мы можем рассматривать достаточно долгий процесс. Мне кажется, что здесь просто идет некоторая подмена понятий у детей и какое-то ощущение псевдосвободы. Любой алкоголизм, по моему глубокому убеждению, или наркомания, это опыт реальности, которая существует у человека, которая не устраивает его. Человек под действием специальных меди... ну, препаратов меняет свое психоэмоциональное состояние и испытывает комфорт. Почему он не испытывает комфорт без них? Ну, стало быть, та среда, которая его окружает не доставляет ему Да, та реальность. Да. Вот, речь об этом. Поэтому здесь... Мы э... сейчас говорим о, о детском. А, а какая раньше? Как а, а, ну а в чем отличие? А Если а ты... мы говорим о том, что это культурное явление, дети ж не придумали, о, они встать, как мне пьяницы. Дети копируют поведение. Дети копируют псевдосвободу, навязанную. Некое ощущение взрослости или выбор, как им кажется, а некая социальность. Вот подожди, об этом подожди, речь. Да. Подожди, ты столько много слов что я даже не, не, не успел, не успел это... Нет, так вообще, вопрос, реально, реально ликвидировать или нет? Ну, вот я же не... Изменив реальность. Как, реально как, это? Я, же, я же объясняю, что по моему глубокому убеждению здесь вопрос исключительно вот в этих причинах уход от реальности которых не Блин, я вот, я есть, Опять это не Нет, ну, ликвидировать и вообще задачу, которую вот э, поставит перед собой э, как бы наш комитет я хочу собрать комитете я людей, считаю, я в этом считаю что очень многие процессы очень многие процессы в социуме которые как единожды случившись они становятся необратимыми какая-то часть вопрос только в долевом участии детей вот в этом вот а если мы изменим парадигму развития общества? Вот как? Ну вот э, парадигма развития, антипропаганда, о чем было сказано очень много. Очень много моментов таких. Потому что у нас же э, нам говорят, знаете, вот, лично мое, опять же, лично мое мнение, если мы человеку даем такую мотивацию от не пить, не сиди дома на диване, да, ну, не сидеть, будь лежать, ни на диване, ни на стуле, правильно? А если мы говорим, что конкретно нужно делать, человеку -то, это приносит. Нет, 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 просто, да. То есть чтобы человек почувствовал, у него была мотивация к. Почему я стремление. тебя не спрашиваю, нужен ли третий форум, второй форум или не нужен, он нужен однозначно, мы его будем проводить. Скажи, как ты думаешь, в каком он должен быть в формате, что нужно, и какие нужно э -э ошибки, думаю, исправить, те, которые нам были нам необходимо, у нас же есть четко, мы понимаем, для, четко определились сведения большинства, оно слагается, ну, скажем так, оно сходится в том, что основная задача это как культурное явление, в первую очередь, уже такое наследие даже культурное. И, наверное, не только а вот Украины как молодого государства, а еще наследие более старшего государства. Это раз. Второй момент необходимо конкретные программы, которые бы формировали у человека у ребенка, определенный интерес. Первый, поэтому на форуме было бы очень хорошо, чтобы были люди, которые психологи, которые могли бы четко сформировать мотив и занять ребенка, какие-то программы. Это программы совместные с родителями. Это программы какие-то, может быть, для неблагополучных детей, потому что очень часто именно они не принимают ту реальность, которая их окружает. И очень часто мы наблюдаем товарищей, нюхающих клей, бегающих и просящих денег на советское огромное количество. Как правило, дети в ночное время, а ну, нормальный родитель, он, наверное, не отпустит часов в 11 ребенка 9-летнего бегать и просить деньги вот, то, наверное, какую-то программу занятости, развития вот таких детей. Действительно правильно кто-то высказался, что нам четко нужно разделить детей, тех, которые еще нет, или которые нет, еще нет, наверное, нельзя так говорить, те, которые нет, и те, которые уже да. И, естественно, необходимо разный подход. Поэтому необходимо определить группы, необходимо определить какие-то центры, вокруг которых им было бы интересно собираться, что они недополучают, какой у них дефицит общения, где они ищут какого-то авторитета, потому что каждый человек нуждается в авторитете, которого он бы хотел слушать, которого он бы хотел прислушиваться, перенимать опыт, копировать. А если человек видит пьяного родителя, если он видит пример там, братьев, сестер, если он выходит на улицу и видит примерно такого же товарища постарше, который показывает, что вот пример взрослости, самостоятельности, но не видит тех успехов, которые, ну или наоборот, не успехов, которые приводят за этим, то вот это очень важный момент. Ребенок же, он, любой человек, по большому счету, отражает реальность, которая существует вокруг нее, а потом начинает ее тиражировать, как единственное верное убеждение. И вот очень важно, чтобы он впитал то есть необходимо задавать более высокие цели. Я думаю, что человеку важно помимо цели, ему необходима среда, ему необходима и цели, ему необходимо ставить и семиминутные задачи. И пути, и которое, И задачи, которые да. Потому что наша любая э, мотивация, любая наша самооценка, она слагается. Ну, наверное, вот из того опыта, который мы получаем. У нас появилась цель, мы ее преодолели. Появилась цель, мы преодолели препятствие. Цель достигли. В нашей памяти скапливается достаточное количество опыта преодолевания какого-либо препятствия. Наша самооценка от этого растет. Мы ставим перед собой большую цель. И есть другой вариант. Когда человек видит перед собой проблему, он знает, что ему некому обратиться, некого попросить, он не может эту проблему решить. Он уходит в себя, он испытывает дискомфортное психоэмоциональное состояние, употребление каких-то вот веществ сильнодействующих. Они меняют его состояние, испытывают расслабление, комфорт, и по большому счету к этому мы стремимся. Да, но... И привыкает зависимость психологическая, дальше физиологическая. То, то есть э, преодоление цели, да, это достижение цели. То есть это достижение, достижение определенного уровня мастерства, которое тебе позволяет решить проблему. Ну да? я бы не сказал уровня мастерства. Ребенок захотел научиться, уровня развития. К, э, научиться э, качать пресс 30 раз или 100 раз. Он это сделал. Захотел отжиматься, он это сделал. Он Получить мастер, пятерку. Он сделал, стал лучше в волейболе в своем дворе. Он лучше по подтягиванию, дальше и так далее. Это не только физическое, но и психологическое какое-то доминирование. Какая-то соревновательная среда обязательно, которая занимает наш ум. Ведь если наш ум не находится в соревновательной среде, если у нас нет границ, если у нас нет целей, нет препятствий, нам становится неинтересно. И Очень важно человеку создать вот эту вот э, соревновательную Стряна, среду. Сонаправленно мыслящих людей, да? Стремящихся к, к чему-то. То ну коллектив, коллектив, соревновательная среда однозначно должна быть с кем-то соревноваться. Коллектив. Хотя бывает, что и с собой, то -то. если человек ставит, вот я хотел бы. В основном, конечно, с кем-то. Вот как говорится, Это да? Не так, бывает... Э, человек никогда не хочет быть богатым, просто богатым. Человек хочет быть богаче, чем кто-то. Ну, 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 может, человек самодостаточен, то есть... Ну это общее слово. Это то же самое, что человек хочет быть счастлив. Но мы же не, не совсем понимаем, да, вот, а я хочу быть счастлив. Как ты счастлив, М -м -м, поковырявшись пальцем где-то, можно сказать, ну где-то так счастлив. А что такое счастье, да? Ну, то, Также то, здесь. То, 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 ты хочешь быть самодостаточным, да, со... ну, что мы вкладываем? Как понятие качества. Когда приходим, покупать и качественное, качественное, как мы можем отличить качественное от некачественного. Нам необходимы четкие критерии, которые измеряются числами. Тогда мы понимаем о том, что такое качество. Так же ну, самое вот, понимаем. Вот, вот, мобильный телефон. У тебя вроде хорошая трубка, да? Но ты хочешь лучше. А хорошо это ли это? Лучше, будет? чем потому, что мы есть с чем сравнить. А в мы не хотим быть просто богатыми, мы хотим быть богаче, чем кто-то. Мы хотим быть счастливыми, мы хотим быть там, счастливее, чем кто-то. Мы в любом случае Но социальное это, явление. Если это, это наше ну, давайте будем говорить о том что, мы, что истинное желание не, ну, то есть, э, вот в традиционной парадигме системе ценностей истинное желание э, вот, иметь 50 порогов и а недовольствоваться довольствоваться там дремя. мы сейчас говорим о ценностях да? которые да. то есть ну вопрос в чем в, вопрос в том что э, вот э, та система которая сейчас задает э, систему ценностей детям логично ли она выстроена? по вашему? Мнению? Ну я считаю, что самый важный момент то, что сегодня явление и наша культурная среда вот, крутится вокруг того вопроса потребления, что человек должен потреблять. Вот, а очень важно бы сформировать в ребенке желание что-то производить, чем-то отличаться, отстраиваться от себе подобных. Вот не лучше тем, что у него больше ресурсов. А лучше тем, что он что-то чем-то способен выразить себя. Вот об этом речь. Если, если в этой плоскости потребления и конструирования, то, конечно, естественно, основное удовольствие человек, он, когда он что-то создает, когда он что-то преодолевает. Хотя, ну, хотя, значит, и нужно, чуждо, хотя и не чуждо человеку должно да, быть э творчество. способность иметь какие-то ресурсы. Это, ну, экспансия да, но... да, ресурсная поэтому ну, по поводу форума все-таки мне кажется что очень да, важно нет, ну, классно ты так красиво говоришь вопросов нет я не слова все вроде бы там нормально русские я не все понимаю очень ну, важно, ну, важно все очень важно чтобы мы э, на форуме действительно могли четко определить э, ну, многогранность потому что здесь вопрос есть форум, форум сводить к тому чтобы э, наказывать только лишь э, обнон. Или э, что ну... Да нет, ну как, ты же помнишь, я изначально... Да, да, речь, я речь, это, о Денис, да речь о том, да. что у нас же это и культурное явление. Да, и вы Это раз. И, это и у нас это э, часть семьи. И естественно, как бы, если спросить, Давай еще да. раз тебя вот просто на пальцах, я тебя очень прошу, скажи мне да или нет. Или, или одним предложением. Реально ли в Николаеве, в отдельно взятом Николаеве, ликвидировать детское пьянство и наркоманию. Я не говорю в количестве... В я, думаю, что, я думаю, что в отдельно взятом нет. Что если это какая-то большая территория, О. должен быть какой-то э, или закрытая территория. Почему? мы не просто... В отдельно взятом Николае. Вот почему я мы не можем ну, пригласить? Есть, есть у нас кого пригласить. Причем здесь через год пригласить... Ой, забыл, как его имя, отчество. Калуше, Когда мы были ну, мэра Калуша. У них подростков я видел валом пьяный. Валом ну, на и, этом причем, не да. При том, что достаточно высокий уровень жизни. Конечно. Не в этом. Конечно. Же. И Здесь при же... том, что ночью они не продают. Ты же помнишь, у них ночью нет Но Речь о том, что это явление культурное, еще раз подтверждаешь. они проблема в том, что есть какой-то алкомаркет, что есть какая-то точка и так далее. Что ты происходит? считаешь? Я считаю, что это не единственная проблема наличия продажи. Это не единственное. Я событие. тебя сейчас не спрашиваю, это второй вопрос уже. Я тебя спрашиваю. Я ответил, что просто в отдельно взятом городе, на узкой территории, не. это то же самое, что на этой улице. Да, на этой улице мы либо можем выселить, либо еще что-то сделать. Но поменять просто образ жизни, поменять и излечить человеку ребенку, ребенку, не человеку еще, ребенку. Ну, ну человеку. Да, то есть нужен комплекс на системе. Да, я он считаю, нас считаю что в первую очередь, ну, естественно, наше. Блин, опять, опять наговорил. Подожди, вирус. он опять наговорил. А ну, я опять что не буду. Я, я хочу услышать, что слышать, ты, слышать, ты слышать. мне сказал слышали, да или нет. Или, не, или нет. Вот я считаю, что да. Я считаю, что да. Нет, тебе я сделаю исключение. Ты можешь ходить в наш комитет, и даже если ты будешь как бы считать, что нет. Но у нас немного будет людей, нет, которые... Вопрос будут... не в том, что нет. Вопрос в том, что э, каким способом. Мы же должны понимать, что можно ли можно. Это очень похоже. Мы будем, будем искать. Мы да. будем, будем искать, искать ну, способ. мы же не должны не... верить в то, что это реально. Нет, так Но если можем... мы будем... да нет, это нереально. Да, это нереально в отдельном взятом Николаеве ликвидировать детское пение. И я только буду начну с этим комитетом доказывать. Им. Но финал мне комитет. Речь, речь совершенно о другом. Речь о том, что необходимо готовы все разделиться какое-то дифференцирование по активности. Этот занимается одним, этот занимается конечно. другим, Но этот занимается другим. В таком конечно. случае мы можем Ты минимизировать. Конечно, Но я считаю, что как культурное явление...